Друзья, всем привет! Вы на канале в гостях у деда Вити. Сегодня снимаем ролик такой, едем трасса М4 Дон в сторону моря, едем по Краснодарскому краю, уже, подъезжаем к Кореновску и попрем дальше, покажем до Краснодара, все, что, посмотрим, какие тут изменения и что есть. Итак, друзья, что у нас здесь есть? Слева у нас подсолнухи, все огорожено, все забором. Пролетаем сейчас город Кореновск, продолжим дальше, уже Краснодарский край. Дорога в сторону моря, многие так ездят. Некоторые, конечно, сворачивают здесь зачем-то на Услабинск, и через Услабинск, и там вылетают в конце Краснодара уже аж практически в Адыгее, чтобы не ехать через Краснодар. Но я вам скажу, вот тут вот по М4 Дон летишь, все сделали объездную. Да, бывает иногда, бывает в районе там Комсомольского что-то, какие-то непонятки, или бывают, ведутся работы. Да, можно, конечно, встрять в какую-нибудь пробку, но, по крайней мере, последнее время такого нету. Кто-то бортирует колесо. Ну вот, мы уже пролетаем мост, все, это слева у нас Кореновск пошел. И вот мы летим, вот уже указатель речки, левый Бейсужок сейчас. Ну все, Кореновск проедем, будем смотреть, что интересного, все вам снимать, все рассказывать, где что есть. Ну тут пока ничего, здесь, как видите, везде очень много поставили отбойники справа и слева. Единственное, есть повороты, да, в какие-нибудь улицы, куда-нибудь на какие-нибудь фермы, а в основном больше никуда не свернешь. Итак, друзья, пролетели уже Кореновск, пролетели Плотнировку. Сейчас уже подъезжаем к Пластуновке. Тут, как видим, еще немножко не скосили. Некоторые тупят. Вот тут водители какие-то впереди. Один какой-то подозрительный был. Мы не пошли на обгон. Мечется то туда, то сюда, странный какой-то. Я вам что хочу сказать, друзья, вот сколько едем, да, сколько сейчас было всяких случаев на море, там Крымус, Ялта, да, Геленджик, Сочи, там все что-то заливало, все что-то рушилось, что-то там стихийные бедствия, но народ все равно на трассе, вот 80% машины не местные, другие регионы, в основном 80% других, так что народ все равно прет на море. Ну это Россия, знаете, тут ничем не напугаешь. Если у человека отпуск, есть возможность проскочить на отдых, почему бы нет? Какая-то камера, что-то 50 метров, не пойму, 300 метров, 50. Камеры поставили 50 километров. Почему-то здесь должен ехать и 50. Почему? Видишь, эти новые ставят, тоже этого не было. Почему-то тут было 50 ограничения. Ну, по крайней мере, вот, друзья, километров 25, никаких нигде, ни ремонтов, ничего, все. Рулишь, едешь. Вот стажки сена лежат, подсолнухи, как мы видим, справа цветут. И забора нету, можно смело сфоткаться, пойти. И с другой стороны тоже. Ну, подсолнух уже есть. Едьте быстрее, пока не завял. Ну и вот сейчас перед нами уже я вижу впереди Пластуновка, там очень красивый храм. Вот в этом месте очень часто пропадает интернет почему-то, я не знаю почему. И вот. Так что кто здесь будет, не переживайтесь, интернет пропадет. Несколько километров он опять появляется. Вот, друзья, мы проезжаем Пластуновку. Здесь у нас эти, как их называют, лотосы вон растут. Храм такой. Часовня, как-то он называется, я не помню. Помню, что это святой кого-то, Екатерины, императрицы. Забываю. Вот она, Пластуновская. Вот тут, кстати, кто едет сдалека, вот тут вот есть отели, есть места, где перекусить. Да что мы тут будем? Чебурек здесь.
горячий. Да, они сейчас горячие. Водички тут там где-нибудь купим. Продукты, ну вот тут справа вправо уходите, и вот здесь вот можно кафе, отель, там покушать, всякие столовые, чебуречные, продуктовые, ну кому надо. Кто-то, конечно, привык на заправках останавливаться, ну я вам скажу, там намного все дороже всегда, меня это бесит. Все, проезжаем Пластуновку, впереди еще Динская, потом уже будет Краснодар, мы поедем дальше, ну короче, дальше все покажу. Подъезжаем уже к Динской. Здесь построили памятник, поставили. Сейчас вот он там дальше будет. Казак на коне. Красивый большой памятник. Днем мы его еще не видели, в основном вечером его смотрим. Вот сейчас есть возможность посмотреть на него днем. Также все, видите, тоже есть мотели, всякие повороты, развороты. Тут еще есть одна достопримечательность. Сейчас я вам ее покажу. Ну, сначала посмотрим памятник. Казак красивый, мощный такой. Вот он, будем сейчас проезжать. И вот он, друзья, как видите, вот он стоит. Ну и, друзья, одна из главных достопримечательностей, когда вы вот, если камера фокусирует, впереди, как вы видите, такая гора этажей в 6. Вот она впереди. Это, друзья мои, это не гора, это свалка, мусорка. Мусорка, которая уже такая, ну, знаете, очень шикарная. Мы, конечно, тут многие говорят, надо, как она, Красносельская станица. Но, если честно сказать, давно, лет 5 назад мы туда ездили как-то несколько раз. И вот так-то вроде бы ничего, но когда мимо проезжаешь, а только мимо этой свалки надо проезжать, ну вообще, хоть закрываешь даже все окна, все, но все равно как-то просачивается этот запах такой довольно-таки очень неприятный. Короче, вот так вот. Ну, люди все равно живут, там все хорошо. Так. Ну, а мы вот уже все, от Динской нам осталось совсем чуть-чуть, и мы будем влетать в Краснодар. Не пойдем мы налево на М4, мы с М4 Дон, пойдем прямо на Новороссийскую трассу будем выходить. Не на Джубгу попрем, а сразу на Новороссийскую сторону. Видео приторможу, поснимаю немножко Краснодар для других роликов, и дальше потом уже, когда будем вылетать где-нибудь там на Тургеневском мосту, конечно же, дальше вам поснимаю. Ну вот, как видите, вот только что пролетело 799 регион, впереди нас 43-й регион. Короче, очень редко местные машины, в основном все, кто сдалеча. Ну, опять, короче, начал мудрить. То вправо, то влево, вот это как-то на машине, на обочине кто-то стоит, что-то. Ого, колесо разорвало. У человека хорошо хоть задняя, не передняя. Вот 161 регион, 761, ну это два видно вместе ростовчанина, вот еще Ростов. Ну и тут вот кукурузка растет, все дела. — 197 регион. Все, друзья мои, пролетели мы в Краснодар. Уже Новороссийская трасса. Здесь то же самое. Куча магазинов со всех сторон. Все, и дальше дорога на Новороссийск. Ну а я буду заканчивать. Всем пока. Удачи вам. Пока-пока.